господа! Сейчас вы услышите трагическую и поучительную историю о мальчике Бобби, который любил... Да, любил деньги. Рассказывай. С рождения Бобби поймальчиком был. Молодец. Имел Бобби хобби, он деньги любил. Хороший мальчик. Любил и гобил. А что было дальше? Все дети, как дети, живут без забот. Счастливое детство. А Боб на диете не ест и не пьет. Бедненький мальчик. Копилку кладет. Деньги, деньги, дребедь, деньги, позабыв покой и лень. Делай деньги. Делай деньги, а остальное все дребедь, день. Остальное все дребедь, день. Дальше что было? Здесь пенник, там шиллинг, а где-нибудь фунт. Большие деньги.